Он опять влюблен. Поверженный кот. Поверженный котик. Поражение мышонка. Влюбчивый кот. Влюбчивый кот. Кот, потерявший голову. Шальной кот. Шальной кот. Потерявший голову кот. Красотка. There goes your little playmate. Every time he sees a dame, he falls in love. Every time he falls in love, it means trouble for you. Remember the little doll down at the beach? She was laying there minding her own business. Вот опять ты теряешь своего лучшего друга. Каждый раз, когда он видит дамочку, он влюбляется. А каждый раз, когда он влюбляется, это неприятности. Неприятности для тебя. Помнишь ту красотку на пляже? Сколько из-за нее у тебя было хлопот? Это значит, что он опять влюбился. Каждый раз, когда он себя так ведет, значит, он влюбился. Каждый раз, когда он влюбляется, появляются проблемы у тебя. Вспомни тот случай на пляже. Она просто лежала, ни на кого не обращая внимания. Это значит, что он заигрывает. Каждый раз, когда он себя так ведет, это значит, что он влюбился. Каждый раз, когда он влюбляется, то появляются проблемы у тебя. Вспомни тот случай на пляже. Она просто лежала, ни на кого не обращая внимания. Опять ты остался без игрушки. Стоит ему увидеть даму, как он влюбляется, а стоит ему влюбиться, как начинаются проблемы у тебя. Помнишь ту куколку на пляже? Она просто лежала и никого не трогала. Только посмотри на своего дружка. Стоит ему увидеть девчонку, он сразу в нее влюбляется. Стоит ему влюбиться, жди неприятностей. Помнишь ту куколку с пляжа? Она грелась на солнце, не замечая никого вокруг. Опять нашел себе подружку. Увидит юбку и тут же влюбляется. И всякий раз, когда он влюбляется, у тебя сразу начинаются неприятности. Помнишь ту куколку на пляже? Она загорала, думая о своем. Ну вот, вот твой дружок, посмотри. Каждый раз, когда он видит девочку, он влюбляется. А каждый раз, когда он влюбляется, это значит неприятности для тебя. Помнишь ту маленькую куколку на берегу? Она просто лежала и никому не мешала. Ну вот, вот твой дружок, посмотри. Каждый раз, когда он видит девочку, он влюбляется. А каждый раз, когда он влюбляется, это значит неприятности для тебя. Помнишь ту маленькую куколку на берегу? Она просто лежала и никому не мешала. Вот где твой приятель. Полюбуйся. Всякий раз стоит ему увидеть девчонку, как он тут же влюбляется. И каждая его влюбленность оборачивается проблемами для тебя. Помнишь ту маленькую куколку на пляже? Она лежала себе там и никого не трогала. Ну вот, вот он твой дружок, посмотри. Каждый раз, когда он видит девочку, он влюбляется. Каждый раз, когда он влюбляется, значит неприятности для тебя. Помнишь ту маленькую куколку на берегу? Она просто там лежала, никому не мешала. Вот он каков твой приятель. Едва завидев дамочку, он теряет голову. А когда он теряет голову, проблемы начинаются у тебя. Помнишь ту куколку на пляже? Она лежала себе на пляже, никого не трогала. Мусорный бак. Мусор. Отбросы. Мусор. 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 That's what I say. What did you get out of that? Trouble. Nothing but trouble. And how about that other little number he invited over to dinner? You were sitting there eating. Вот о чем я говорю. А что ты от этого получаешь? Только неприятности. Только неприятности. А как насчет той барышни, которую он пригласил на обед? Помнишь? Я спрашиваю у тебя, что ты будешь иметь с этого? Неприятности. Ничего, кроме неприятностей. А как насчет того, чтобы помешать этой парочке? Они оба приглашены на обед. И я спрашиваю у тебя опять, что ты будешь иметь от этого? Неприятности. Ничего, кроме неприятностей. Как насчет того, чтобы помешать этой парочке? Они оба приглашены на обед. Вот об этом я и говорю. Что получил с этого ты? Неприятности, сплошные неприятности. А как насчет той балерины, которую он пригласил на ужин? Ты был опозорен. Именно об этом я и говорю. Что ты с этого имеешь? Неприятности, одни лишь неприятности. А помнишь ту крошку, которую он пригласил на обед? Вот об этом я и говорю. Неприятность всегда неприятность. Пусть даже она и маленькая. А помнишь ту милашку?
Он еще пригласил ее на обед. Ну, что я тебе говорю? Что ты от этого получаешь? Неприятности, сплошные неприятности. А помнишь, когда он кое-кого пригласил на ужин? Помнишь? Ну, что я тебе говорю? Что ты от этого получаешь? Неприятности. Сплошные неприятности. А помнишь, когда он кое-кого пригласил на ужин? Помнишь? Что и требовалось доказать. А что ты с этого имеешь? Проблемы. Одни сплошные проблемы. А помнишь ту крошку, которую он пригласил на обед? Помнишь? Что я тебе говорю? Да ты от этого получаешь неприятности, сплошные неприятности. А помнишь, когда он кое-кого пригласил на ужин? Ты ведь помнишь? Вот я и говорю. Что получил от этого ты? Проблемы. Ничего, кроме проблем. А как насчет той маленькой особы, которую он пригласил на ужин? Hello, Tommy! Oh, I'd love to come to dinner! Hello, Tommy! Ну, конечно, я с удовольствием приду к тебе на обед. Алло? Том, о, ну, конечно же, я приду пообедать. Алло? Том, о, я сейчас же иду обедать. Алло? Ты меня приглашаешь? А я с удовольствием приду поужинать. Слушаю. С тобой пообедаю. Привет, Томми. А я с радостью принимаю приглашение. Алло, Томми. Я с удовольствием зайду на ужин. Алло, Томми. Я с удовольствием зайду на ужин. Алло, Томми. Да, я с удовольствием приду на обед. Алло. Томми, я с удовольствием зайду на ужин. Алло. Томми. Я с радостью приду на ужин. That was a hot one. And if that don't prove what I'm talking about, what happened to you when he fell for that cute little cowgirl? Not that there was anything wrong with her. Да, ты тогда хлебнул горячего до слез. Но если тебя это не убеждает, тогда вспомни, когда он втюрился в эту самую девочку с Дикого Запада. Ты вспомни только, что тогда было. Ну что, тяжело тебе пришлось? Потому что надо было слушать, когда я тебе говорил. Что с тобой происходит, когда ты влюбляешься? Все они одинаковые. Ну что, тяжело тебе пришлось? Ну потому что нужно было слушать, когда я тебе говорил. Что с тобой происходит, когда ты влюбляешься? Нет, все они одинаковые. Горяченький был ужин. И даже он не доказал тебе мою правоту. Что стало с тобой, когда он запал на эту кошечку-ковбойшу? Никогда этого не забуду. Не сладко тебе тогда пришлось. Если этого недостаточно, вспомни ту аппетитную ковбойшу. Я до сих пор о ней вспоминаю. Да, горячо тебе пришлось. Если этот случай тебя не убеждает, я напомню, что случилось с тобой, когда Том влюбился в ковбойку. Она была, конечно, что надо. Да, вот так оно и было. А если ты еще сомневаешься, вспомни о том, что с тобой случилось, когда он нашел ту маленькую ковбойшу. Ну, конечно, она была девушка ничего. Да, вот так оно и было. А если ты еще сомневаешься, вспомни о том, что с тобой случилось, когда он нашел ту маленькую ковбойшу. Ну, конечно, она была девушка ничего. Да, жаркое было дело. И если все это тебя не убедило, вспомни, что случилось с тобой, когда он влюбился в ту миленькую ковбойшу. Она-то была очень даже ничего. Да, это было то, что надо. Если ты до сих пор не понимаешь, о чем я говорю, что случилось с тобой, когда он нашел себе маленькую ковбойшу? И, конечно, все было в порядке. Она была девочкой ничего. Это было сильно. И если это не доказывает мои слова, вспомни, что с тобой было, когда он запал на симпатичную ковбойшу. Хоть ее и не назовешь некрасивой.
Как дела? Как насчет? Как насчет? Как делишки? Привет. Привет. Здравствуй. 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 Приветик. And what were you? Hop along, chump. Sucker. Dope. Look, we gotta break this thing up before he starts serenading her. Or can you take that again? Wow, I can still hear it. Him slapping that big bull fiddle and singing, is you is, or is you ain't, my baby. Ну а что ты тогда с этого поимел? Ты только посмотри, мы должны вмешаться прежде, чем он начнет исполнять для нее серенады. Ты вспомни только, а? То, что тогда творилось-то, когда он пел, когда он там на контрабасе-то наяривал, ты вспомни только. Ну что же ты? Пошевеливайся, трус. Посмотри, ты только взгляни. Мы должны им помешать, пока еще не поздно. И займешься этим ты опять. Так, я все еще здесь. Ну что же ты? Пошевеливайся. Трус, посмотри, мы должны им помешать, пока это еще не поздно. И займешься этим ты опять. Так, я все еще здесь. А ты так и остался ни с чем. Верхом на неподушенной сигарете. Смотри, нет, мы должны это прекратить, пока он снова не влюбился. Или ты и это стерпишь? Боже, я до сих пор слышу, как он играл на контрабасе и пел, как дрессированный щенок. Позор. А ты что? Покорно мирился со всеми унижениями. Смотри, надо прекратить это, пока он не зашел слишком далеко. Или ты собираешься снова мириться? Я уже слышу, как этот противный котище завывает. Есть или нет, люблю тебя я, крошка. Кошмар. И каково тебе пришлось? Из вазы да в шампанское. Да в сахарницу. Смотри, мы должны разлучить их, пока он не начал петь серенады. А может, тебе понравился тот концерт? Я как сейчас слышу эти звуки, как он шлепал по струнам этой огромной пиликалки и пел. Неужели ты не моя малышка? А где ты был? Ты прыгал рядом, как дурачок. Смотри, мы должны это прекратить, пока он не начал петь серенаду. Как ты это выдержишь снова, я не знаю. Я так и слышу, как он поет свою песенку «Моя ли ты крошка?» А где ты был? Ты прыгал рядом, как дурачок. Смотри, мы должны это прекратить, пока он не начал петь серенады. Как ты это выдержишь снова? Я не знаю. Я так и слышу, как он поет свою песенку «Моя ли ты крошка?» А где был ты? Ты вел себя как простофиля. Смотри, смотри. Нам надо все это прекратить, пока дело не дошло до серенад. Или ты опять будешь это терпеть? Я прямо словно слышу, как он терзает тот огромный контрабас и поет «Моя малышка, моя малышка». А где ты был? Ты прыгал рядом, как дурачок. Смотри, мы должны все это прекратить, пока он не начал петь серенаду. Или ты это выдержишь? По-новой. Я до сих пор это слышу, как он играет ей и поет свою песенку. Моя ли ты крошка? А кем был ты? Так, приятелем, лопухом, идиотом. Смотри, надо это прекратить, пока он не начал петь серенады. Или ты хочешь, чтобы это повторилось? Я до сих пор слышу, как он шлепает по своей огромной скрипке и поет. Ты правда моя девчонка или нет? The way you acting lately makes me down. You is still my baby, baby. See my flame in your heart's done go now. A woman is a creature that's always been strange. Just when you're sure of one, you find she's gone and made a change. Is you ain't my baby. Maybe baby's found somebody new. But today though, Didi, my baby's still my baby true. Твой взгляд остолбенеть меня заставил. По-прежнему моя ты крошка, крошка. Останься до зари, постой, не уходи.
и одного меня не оставляй. Молю тебя об этом лишь. Ты ведешь себя плохо, ты меня огорчаешь. Ты все еще моя девчонка. Похоже, мое пламя покинуло твое сердце. Женщины всегда были странными существами. Бывает, ты в ней уверен, а она ушла к другому. Ты правда моя девчонка или нет? Может, моя детка нашла себе другого? Или она все еще верна мне? And you'll need something for a hot foot. And there's nothing like a hat pin to put over your pert. Now get going before there's any trouble. And if this don't start it, nothing will. Вот, держи. Петарды — это самое лучшее, чтобы подорвать роман. Так, это спички, и вот возьми-ка вот эту шпильку. Это уж лучше всего будет. Давай, вперед, прежде чем начались неприятности. Вот теперь он взялся за дело, и его уже ничто не остановит. Ты что, не знаешь, как прекратить эти романсы? Тебе нужно кое-что для защиты. Острая иголка — это как раз то, что тебе нужно. Давай, иди, пока у тебя неприятностей не прибавилось. И ничто его теперь не остановит. Ты что, не знаешь, как прекратить эти романсы? Так, тебе нужно кое-что для защиты. А вот это просто счастье иметь. Это для нападения. Давай, иди. Пока у тебя неприятности не начались. Так что его теперь остановит? Ничто. Короче, эти вещи положат конец его роману в зародыше. Тебе не помешает динамит, и только булавка сможет заменить тебе шпагу. А теперь иди, пока не начались неприятности. И если он его не остановит, его не остановит ничто. Ты должен остановить его, пока он не начал петь. Тебе понадобятся спички и еще булавка. Чтобы привести его в чувство. Теперь ступай, пока он не втянул тебя в новые неприятности. Если уж это его не остановит, все остальное тем более. Мы должны прекратить их роман прямо сейчас. Пусть земля горит у них под ногами. Шляпная булавка поможет тебе закрепить твою точку зрения. Ну иди же, пока все тихо. Если не начнешь действовать, ничего не изменится. Иди и покончи с этим романчиком. Тебе это пригодится. Ты знаешь, что делать. И если ты этого не сделаешь, никто за тебя этого не сделает. Да, если он этого не сделает, никто за него этого не сделает. Иди и покончи с этим романчиком. Тебе это пригодится. Ты знаешь, что делать. И если ты этого не сделаешь, никто за тебя этого не сделает. Да, если он этого не сделает, никто за него этого не сделает. Нам надо побыстрее покончить с этим романом. Тебе понадобится это и это. Нет ничего лучше шляпной булавки. И начинай действовать как можно быстрее. Если это не поможет, тогда всему конец. Вот, прекращай этот его романчик. И вот это тебе пригодится, булавка. Ты знаешь, что делать. Иди, пока не начались новые неприятности. И если не он, никто успеха не добьется. Эти штуки быстро закончат их роман. Тебе пригодятся спички. И последний штрих — шляпная булавка. Иди, пока не возникли другие проблемы. А если это не поможет, пиши пропало. Every time a dame comes into my life, I'm in trouble. Why do we have to have dames? Why? And what's wrong with dames? Мне перебежали дорогу, и кто? Женщина! Каждый раз женщина, каждый раз женщина и неприятности. Зачем они вообще существуют на свете? Ну а в конце концов, что в них такого плохого в этих женщинах? Ах, я дважды дурак. Эти девчонки. Каждый раз, когда появляются эти девчонки в моей жизни, у меня сплошные неприятности.
Зачем нам вообще нужны эти девчонки? А что такого плохого в них? Ах, я дважды дурак. Эти девчонки. Каждый раз, когда появляются эти девчонки в моей жизни, у меня полно неприятностей. Зачем нам нужны вообще эти девчонки? А что случилось с этой девочкой? Меня предали. И кто? Женщина. Стоит женщине повстречаться на моем пути, как начинаются неприятности. Зачем нужны женщины? Хотя, с другой стороны... Кому они мешают? Меня обошли! И кто? Девчонка! Как только на моем пути встречается девчонка, я жду неприятностей. Зачем вообще они нужны? Что? Да, собственно говоря, что в них плохого? Опять дама. Вторая дама. Каждый раз, когда дама входит в мою жизнь, у меня начинаются неприятности. Ну зачем нам дамы? От них одни неприятности. Я опять обманут этой девчонкой. Каждый раз, когда девчонка появляется в моей жизни, это сулит сплошные неприятности. Зачем они нужны, эти девчонки? Зачем? А в принципе, что в них плохого? Я опять обманут этой девчонкой. Каждый раз, когда девчонка появляется в моей жизни, это сулит сплошные неприятности. Зачем они нужны, эти девчонки? Зачем? А в принципе, что в них плохого? Меня опять надули. И кто? Девчонка. Как только на моем пути встречается девчонка, жди проблем. И зачем они только нужны, эти девчонки? Зачем? А что, собственно, в них плохого? Я обманут. Опять девчонка. Каждый раз, когда девчонка появляется в моей жизни, важны неприятности. Зачем нам нужны эти девчонки? Зачем? А в принципе, что в них плохого? Меня обставили. И кто? Дамочка. Каждый раз, когда в моей жизни появляются дамы, у меня начинаются проблемы. Зачем нам вообще нужны женщины? Зачем? А что в них плохого?